друзья, сей исповеди слова звучит уже не в первый раз, но я безвластен, память снова не воскресила этот час. Судьбы уроки очень просто порой пишутся в сердцах, но жаль не все. Нередко остро немая боль блеснет в глазах. Мы люди, да, я понимаю, но извинений искать нам в том не стоит, постигая, что сердцу силой приказать забыть о чем-то невозможно. В нем сохранится непреложно ошибок горечь ни на день, но через годы, словно тень, идти по следу будет с нами, за шагом шаг и день за днем, не отступая, чтоб потом тревожить наши сны ночами. Я молод был, кто не был молод, тот не был глуп. Так говорят. И мир, что на двое расколот, нам даст иль жизнь, иль горький яд. А выбор, сделанный однажды, для нас направит курс судьбы. Но чтоб прожить повторно, дважды, к несчастью не способны мы. В определении высоком нам дано время кратким сроком, чтоб каждый в этой жизни смог избрать одну из двух дорог. И я стоял тогда, не зная, что ждет экзамен впереди. К себе манила жизнь земная, своей свободой предлагая земные блага, я не зная, был увлечен ей. Но внутри, воспламеняясь понемногу, мольбой душа взывала к Богу. В тот страшный день я был с друзьями. Обычно, просто, как всегда, работы время, и над нами сияло солнце, небеса своей обычной красотою молчали в царственном покое. И я заметил, как тогда к нам быстро женщина бежала и громко нас к себе звала, в ней отчаяние дышала, немою болью, злая вестью влекла. Машина есть, ребята, срочно помогите, пока есть время, кто водитель, минуты дороги, скорей. Я сел в машину вместе с ней, и до упора, выжав газ, мы мчались, помню, как сейчас, как мы летели по дороге, как сердце билось от тревоги, волной горьким чувством грудь. Я не забуду этот путь до самой смерти, эту повесть мне с болью воскрешает совесть. Я ярко помню этот миг, когда разбитый грузовик лежал. Мы только подоспели, мы помогали, как умели, но трудно позабыть о том мгновении горком. Я до ныне ночами слышу, как в кабине звучал чуть слышный женский стон. Мы осторожно доставали ее оттуда, но она сильней стонала, кровь текла из ран глубоких. Сердце рвали ее слова, они звучали с такой грустной мольбой. Я жить хочу, Создатель мой, какою болью эта фраза терзает ум и сердце сразу. Еще не мать, но ей вскоре она должна была бы стать. Мне невозможно передать мольбу горящую во взоре, в лицо усталом ни морщины, цветущей юности печать. Я вздрогнув, услыхав опять тот голос сдержанный: «Мужчина, в больницу срочно!» Сев в машину, мы мчались жизнью спасать. И отступая здесь немного, друзья, я с детства верю в Бога, но нужен был мне только миг, чтоб всей душой своей постиг святую правду от начала, что только верить — это мало. Порой в жизни совесть мерят путем бесчувственно пустым, живут как все, но в Бога верят умом безжизненно плотским. Тот миг открыл мне очень много, и очень много показал, когда впервые голос Бога внутри себя я услыхал. «Сын мой, скажи ей в это время, что за нее я кровь пролил, что я греха снимаю бремя, надежду к жизни подарил. Скажи, что я, лишь я от смерти ее сейчас спасти могу». Но я молчал. Друзья, поверьте, не позабыть минуту ту навеки память не позволит. Как много горечи и боли звучало в ней в тот страшный час. Я молча, выжимая газ, в своем молчании роковом летел скорей в больничный дом, одно лишь слово повторяя, как оправдание потом. Я жить хочу. Она стонала,
Я в зеркало смотрел назад, мучительно встречая взгляд, и снова в сердце прозвучало: «Сын мой, скажи». Я стал молиться: «Господь, мне только бы в больницу ее доставить, а потом я обязательно о всем и расскажу, о счастье рая и о прощении Твоем, Господь. Господь, я умоляю, я непременно обещаю, что все скажу ей, но потом». Другая женщина со мной писала адрес на листочке: «Как звать тебя? Где город твой? Вопрос, ответ, вопрос и точка». Мы скоро прибыли на место. Врачи, носилки, чистый стол, хирург в халате. Я ушел. Мне было больно, душно, тесно. Подавлен мрачной тоской, ехал медленно домой. Настала ночь, мерцали звезды. Смотря на них, глотая слезы, я чувствовал тоску в душе. Моя мольба рыдания полна рвалась к небесной вышине, но небеса в тот час безмолвно не отвечали вовсе мне. Меня буквально убивала картина пройденных часов, и память вновь и вновь устала, напоминала все без слов. Как жаждал я грядущим утром вернуться к ней и рассказать о Боге. И с рассветом, будь то, мне стало легче. Я опять был на дороге, я стремился в больницу к Вале. Я молился, чтоб слово вечности коснулось ее своей глубиной, и чтоб душа ее проснулась для жизни чистой и святой. Я помню, очень торопился, как сильно я тогда стремился, желая только рассказать о Господе. И вот опять передо мной та больница, я помню, сердце стало биться, как будто раза в три быстрее, железным молотом стуча в моей груди. Как у дверей я с нетерпением ждал врача. Вот вышел он в халате белом, да, это он. Я подошел и, обратясь к нему, не смело сказал: «Простите, я пришел узнать о Вале, как ей, лучше?» Я замолчал, терзая жгуче, какой сейчас он даст ответ. И как-то тихо и устало в больнице эхом отдавало печально: «Вали больше нет». В часа четырех этим утром она скончалась. Мне как будто слова ударили ножом, и я услышал, как потом звучало будто издали: «Ребенка так и не спасли». Что было дальше, я не слушал, в глазах померкло, стало душно и тихий стон. Я жить хочу, подобно острому мечу пронзил невыразимым чувством. И как-то горестно и грустно звучал в душе усталой звонко плач нерожденного ребенка. Под сердцем стихший детский крик, невинный голос жизни чистой, один всего короткий миг, и ты умолк, угас так быстро, а душу давит боль виной. Я виновен пред тобой, к чему теперь мои сомнения? Господь, я жажду обновления, и я хочу теперь всегда служить твоей священной воле, служить всю жизнь мою, доколе в себе имеет жизнь душа, служить, пока имею силы, и доверять Тебе, Господь, пока холодный мрак могилы в объятия не примет плоть». Друзья, уже промчались годы, и я не молод, как вчера, но сила истины свободы впиталась в душу навсегда. И для меня не значит много, что может быть с грядущим днем. Я жив лишь тем, что верю в Бога, но верю сердцем, не умом. Я жив лишь тем, что в Божьей воле зову и днем, и ночью тех, кто изнемог в сердечной боли, не зная, как оставить грех. Аминь.